кострик сейчас снова загорится. А вокруг деревья. Все почитают те деревья, которые сгорели. Ага, и вон та сосна, которая больше всего внимания привлекает. А кострик загорается все больше и больше, а деревьев сгорело все очень много. Короче, извините. При съемке этого видео ни одно дерево не пострадало. А костер горит все больше и больше. А вверх взлетает какая-то фигня, которую вы не видите. Давайте послушаем звуки природы. Например, звук костра. Эх, жарко. Пожалуй, я отойду немножко подальше. Ну вот, костер хорошо видно вам, надеюсь. А мне не так жарко. Я балдею, а костер все еще горит. Ура! Костер чуть больше разгорелся. Опять. А вот зала от нашего костра, если вы, конечно, ее видите. А вон другие деревья, они тоже на нас смотрят, и они тоже почитают все деревья, которые пострадали при съемке этого видео. Так и хочется мне встать и снять видео, подобное видео моему прошлому. Это видео прогулка по даче. Блин, уже стемнело. Ну, конечно, вы видите, как на небе светло, но на самом деле здесь очень темно. Егор, ты тоже пришел у костра посидеть? Ну, принеси скамейку, если хочешь посидеть. Я хочу постоять. Ну, ладно. Кто-то сжигается, кто-то зад греет, а кому-то нечего сказать. Мое! Егор пообещал, что он сейчас раздует костер, так что все смотрим. Егор раздул немножко костер. Эй, ты! Я?